Катя, вы проникновенно исполнили эту великую песню Александры Пахмутовой. Вы вложили все, что можно туда. Но в какой-то момент вы перестали контролировать себя. И это уже было чрезмерно. Ой, если бы он знал, что она сейчас в этом состоянии живет. Катерина, Кэто. Я думаю о самом главном. О женской судьбе, которой она все время выбирает сложный и сильный путь. Этот путь привело к нам, и это похвально. Я понимала ту историю, которую пережили вы, и это было очень, очень важно. И те волнения, которые, и сомнения, и вопросы, почему у вас были вопросы перед самим собой, вы оправдали нас все сто. Кать, я не вважаю твій спів цікавим для мене. Мені було непогано, але непогано це не означає класно. Від мене ні. А у мене абсолютно уверенне рішення, тому що я точно знаю, що вы человек, который много чего желаете найти нового и искать свет. Я вам говорю так. Спасибо огромное. Молодец. Вот не, но сердцем ее услышала, да? Вот душой да. услышала. Спасибо. Катя, в целом, конечно, вы справились. Да. Спасибо огромное. Манечка, давай. Если Иван Дурн скажет так, то ты проходишь далее. Да, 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 да. Но я говорить нет, не хочу. Мне нравятся твои светлые глаза. Да вообще ты мне нравишься, спасибо. Да. Браво. Там на три такты пришло. Браво. Спасибо вам огромное. Иди, моя куколка, сюда. Вот как хорошо. Вот тебе это нужно было. Поплачь. Да. Спасибо. Будет все хорошо. Знаешь, спасибо. После даже самого сильного дождя и грома обязательно наступает солнечное утро. Катюшечка, моя девочка, моя Халёся. Все будет очень хорошо. Очень хорошо.